Для выслушивания сердечных тонов плода используется специальный акушерский стетоскоп. Для правильного выслушивания сердечных тонов плода необходимо правильно определить точку, место наилучшего выслушивания сердцебиения плода. При головном предлежании точка будет находиться ниже пупка, при ягодичном предлежании выше пупка. При первой позиции спинка обращена влево. Лучше будет выслушиваться с левой стороны от пупка, при второй позиции спинка справа от пупка. В данной ситуации продольное положение, головное предлежание, первая позиция, место наилучшего выслушивания сердцебиения плода находится слева ниже пупка. Для суждения о форме таза используется ромб Михаэлиса. Ромб Михаэлиса ограничен сверху, это надкрестцовая ямка, нижняя точка ромба Михаэлиса – это верхушка крестца, и боковыми точками ромба Михаэлиса являются задние верхние ости подвздошных костей. Ромб Михаэлиса в норме имеет четырехугольную форму. Длинник и поперечник ромба Михаэлиса равны соответственно 10 и 11 сантиметров. Итак, сейчас мы измеряем поперечный размер ромба Михаэлиса. Он равен 11 сантиметров. В данной ситуации мы измеряем длинник ромба Михаэлиса. Длинник ромба Михаэлиса равен 11 сантиметров.